Никогда не преувеличивайте глупость врагов и верность друзей. Если вам говорят, что вы многогранная личность, не обольщайтесь. Может быть, имеется в виду, что вы гад, сволочь и паразит одновременно. Если ты споришь с идиотом, то, вероятно, то же самое делает и он. Удача улыбается смело, а потом долго ржет над ними. Алкоголь в малых дозах безвреден в любом количестве. Мыслить так трудно, поэтому большинство людей сутят. Оптимист верит, что мы живем в лучшем из миров. Пессимист боится, что так оно и есть. Ничто так не ранит человека, как осколки собственного счастья. Ничего страшного, если над тобой смеются. Гораздо хуже, когда над тобой плачут. Мудрость не всегда приходит с возрастом. Бывает, что возраст приходит один. Наша свобода напоминает светофор, у которого горят три огня сразу. Лучше с любовью заниматься трудом, чем с трудом заниматься любовью. Лучше промолчать и показаться дураком, нежели заговорить и не оставить на этот счет никаких сомнений. Любого автомобиля хватит до конца жизни, если ездить достаточно лихо. Мало знать себе цену, надо еще пользоваться спросом. Жизнь как рояль. Клавиши белые, клавиши черные. Крышка. Высшая степень смущения – два взгляда, встретившиеся в замочной скважине. Я же говорил, или я буду жить хорошо, или мои произведения станут бессмертными. И жизнь опять повернулась в сторону произведений. Счастлив ли я? В разное время на этот вопрос я отвечал по-разному. Но всегда отрицательно. Порядочного человека можно легко узнать по тому, как неуклюже он делает подлости.